Здравствуйте, дорогие зрители! В эфире 3D News Daily с подборкой свежих новостей из мира высоких технологий. Microsoft Mobile объявила о продаже бренда Nokia и бизнесе телефонов начального уровня. Новыми владельцами стали дочка Foxconn, FIH Mobile и HMD Global, учрежденная самой Nokia. В этом смысле можно сказать, что все возвращается на круги своя. В собственность FIH Mobile также перешла фабрика Microsoft в Ханое. Стоит уточнить, что речь идет именно о продаже простых звонилок, а смартфоны под брендом Lumia остались в активе Редмондской корпорации. Сделку планируется завершить во второй половине 2016 года. Когда это произойдет, партнеры смогут производить как телефоны, так и смартфоны с планшетами, основанные на Android и несущие на себе логотип Nokia. В маркетинг этой продукции в ближайшие 3 года HMD Global вложит порядка $500 миллионов. Google представила новую камеру сверхвысокого разрешения, способную получать гигапиксельные изображения. Впрочем, вы вряд ли сможете ею воспользоваться, она создана не для широких масс. Но зато широкие массы совершенно точно могут увидеть результаты ее работы. Дело в том, что камера предназначена для сохранения картин в цифровом виде. Компания не называет конкретное разрешение получаемых снимков, поскольку они сшиваются из множества изображений, количество которых, видимо, зависит от физических размеров полотна. Однако и без этого понятно, что в результате зритель получает возможность внимательно рассмотреть каждый штрих, мазок и точку на холсте. Можете сами проверить, мы оставили ссылку на галерею в описании ролика. Корпорация создала 20 таких камер, и все они будут применяться в архивах различных музеев и учреждений. И, конечно, мы не могли завершить выпуск без новости с Кикстартера. На сей раз оглушительным успехом отметился Noki – гаджет, превращающий любую поверхность в пульт управления домашними устройствами. Его полезность отчасти зависит от количества умных приспособлений в доме, таких как лампочки Philips Hue и датчики Nest. Но даже если ваше жилище по уровню автоматизации не дотягивает до поместья Билла Гейтса, Noki все равно найдется применение. С его помощью можно управлять подключениями к беспроводной сети, устройствами и приложениями от телевизоров и аудиосистем до Spotify и Gmail. Он запоминает до 10 комбинаций постукиваний, к примеру, 2 быстрых для перемотки трека, или 3, чтобы сделать погромче. Сумма сборов растет, как на дрожжах. Минимальные $35 000 были получены меньше, чем за час. Самое доступное предложение уже раскуплено, но за $69 гаджет все еще можно зарезервировать. Больше новостей ищите на 3dnews.ru и не забудьте подписаться на наш канал. До встречи, друзья!